Передаются слов Анаса бин Малика. Да будет доволен им Аллах, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, после того, как раба Аллаха положат в его могилу, а его товарищи повернутся и уйдут, и он даже услышит стук их сандалий. К нему явятся два ангела, усадят его и спросят его, что говоришь ты об этом человеке, Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Он ответит, я свидетельствую, что он раб Аллаха и его посланник, после чего ему скажут, посмотри на место свое в огне. Аллах заменил его для тебя на место в раю затем. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, и он увидит оба этих места. Что же касается неверного или лицемера, то он ответит ангелам, не знаю, я лишь повторял то, что говорили люди, тогда ему скажут, ты не знал и не читал. А потом ему нанесут удар железным молотком между ушей, и он издаст такой крик, который услышат все те, кто окажется поблизости от него, кроме людей и джиннов.